Доброго времени суток моим дорогим гостям. Я рада приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Мира. Предлагаю вам посмотреть расклад, какие счастливые изменения, какие счастливые перемены ожидают вас до конца лета. Давайте посмотрим, какие счастливые перемены ожидают вас до конца лета. Настраивайтесь на расклад. Помним, что у нас с вами расклад общего характера. Не для каждого он может проиграться. Если вы чувствуете, что расклад с вами не резонирует, не ваша ситуация, то переходите на канал, подписывайтесь на канал, смотрите другие расклады обязательно. Вы найдете ответ для себя, советы и сможете оценить перспективы вашего будущего. Смотрим счастливые перемены в вашей жизни до конца лета. Итак, давайте посмотрим, какие счастливые перемены вас ожидают до конца лета. Какие счастливые перемены ожидают вас до конца лета. Ну что ж, карты говорят, что вас ожидает какой-то счастливый шанс, появятся какие-то новые возможности. Буквально, знаете, прорыв какой-то произойдет. У вас появится энергия, желание действовать. Появятся какие-то новые возможности и шансы, которые преподнесет вам судьба. Буквально такие счастливые перемены в вашей жизни вас ожидают, действительно счастливые перемены, как некий прорыв, да, движение вперед, к вашей цели, к вашей мечте, к чему-то желаемому, какому-то вынашиваемому вами сейчас плану. Да? И действительно это новые энергии, новые возможности. Вам выпадает два туза. Туз мечей и туз пентаклей. Это речь о новом счастливом начале в вашей жизни, каких-то счастливых событиях. Давайте посмотрим, а что предшествовало этим событиям. И вам выпадает карта повешенной. Какая-то ситуация застоя, тупика, да? Какая-то длительная, неразрешаемая ситуация. Да? Вот вы буквально в этой ситуации подвисли. Возможно, вы ожидали каких-то перспективных предложений, да, каких-то новых начал в вашей жизни. Вы хотели действовать, вы хотели перемен, а перемены не наступали. Карта повешенный, да, говорит о том, что ну вот тупик какой-то, застой, нет движения, стагнация какая-то, да. А до конца лета карты говорят о том, что произойдут перемены, начнется движение вперед. Появятся и шансы, и возможности, и решения ваших вопросов. Давайте посмотрим, что нам еще скажут карты о вашей ситуации. О вашей ситуации, что нам карты еще скажут. Ну вот смотрите, вот эта подвешенная ситуация, она действительно была, знаете, в чем заключалась? Вы хотели начать что-то новое, да, вы хотели движения вперед, вы хотели развития, да, но вот в какой-то ситуации борьбы за это новое, за какие-то новые начинания, вы уже наметили перед собой новый путь, новую дорогу, да, и вы видели, что эта дорога перспективная, да, это какие-то новые возможности, вы видели, вы боролись за них. Однако же не случилось, да, карта подвешенный, которая говорит, что вот эта вся ситуация вашего намерения двигаться вперед, реализации себя, да, роста своего, может быть, в профессиональной сфере рост какой-то, да, скорее всего, речь идет именно о каком-то профессиональном росте, о вашей деловой активности, да. Вы уже наметили перед собой все планы, поставили задачи, вы видели перспективы, они действительно были, эти перспективы, но что-то пошло не так, вы подвисли. Так, вот сама карта выпадает
семерка кубков, которая говорит, ну, находились вы в каких-то иллюзиях, понимаете, может, слишком кому-то доверяли, да. Либо ваши планы были такие, что вот ну, немножко что-то вы для себя, вот как в иллюзиях находились, понимаете, вот какая-то неопределенность, речь идет о неопределенности какой-то. Также речь может идти о том, что вот вы оказались в ситуации, когда не реализовались ваши, ваши желания, да, то есть вот у вас были желания, вы перспективы видели исполнения этих желаний, но не получилось, не случилось, не получилось, не случилось. Хотя вы хотели начать что-то новое, двигаться вперед, понимаете? Давайте посмотрим, а что же сейчас, вот благодаря этим шансам, благодаря этим возможностям, что же будет происходить в вашей жизни, благодаря вот этим шансам и возможностям, которые открываются перед вами сейчас. Видите, вы начинаете действовать. Вы, получая вот эти шансы, возможности, вы обязательно ими воспользуетесь, да, и вы начнете двигаться вперед к реализации своих планов, да. И будете двигаться бескомпромиссно, четко, основываясь на доводах разума, да, вы будете действовать, вы обязательно воспользуетесь этим шансом. Карта Король мечей говорит о том, что вы этим шансом воспользуетесь. Вы его не упустите, ни в коем случае вы его не упустите. И это приведет вас действительно к благополучию, финансовому благополучию, к финансовому росту. Это благополучие вашей семейной жизни, благополучие для кого-то, если речь идет о вашем бизнесе, то благополучие вашего дела, вашего предприятия. Да? Десятка пентаклей – это максимальный результат. Вы максимальным образом воспользовались тем шансом, который вам предоставлен по тузу пентаклей. Вы пройдете этот путь. Конечно, это не случится до конца лета. Вот десяточка, это будет, конечно, позже, однозначно позже, потому что до конца лета вам предоставится вот этот шанс, вот эти возможности. Вы начнете двигаться вперед. Удачный шанс, вы его реализуете, мои хорошие. Но речь идет о том, что воспользовавшись этим шансом, этими возможностями, вы придете к десятке, от туза к десятке, от единички к максимуму. Вы получите этот максимальный финансовый результат. Давайте посмотрим, что еще карты скажут о счастливых переменах в вашей жизни. Что еще карты скажут о счастливых переменах в вашей жизни. Для кого-то новые встречи, новые знакомства, приятное общение. Это приятные события в вашей жизни. Ну и карта девятка кубков говорит о том, что вы будете довольны своей жизнью, своей ситуацией. Вы будете ощущать самодостаточность, успех, благополучие в вашей жизни. Все будет для вас складываться самым благоприятным образом. Для вас, для вашей семьи. Вы будете и счастливы, и довольны собой, довольны той ситуацией вещей, которая в вашей жизни будет иметь место быть. Весь расклад говорит о том, что вы выходите из ситуации стагнации, когда ничего не решалось, да, не было движения, да, появится до конца лета шанс, возможности, прорыв, движение вперед, которым вы однозначно воспользуетесь самым благоприятным образом для себя. Да, и достигнете успеха и состояния, ощущения самодостаточности и успеха, и действительно материального успеха. Давайте посмотрим совет от карт для вас, мои дорогие, на этот период. Карта говорит, во-первых, прислушивайтесь к своей интуиции, да? Ни в коем случае не сомневайтесь в себе. Верьте в себя, да? И не поддавайтесь чувствам. Не поддавайтесь искушению сдаться, разочароваться. Ни в коем случае. Прислушивайтесь к интуиции, не руководствуйтесь эмоциями и
в этом случае все решится самым благоприятным образом для вас. Вам подсказка – это ваша интуиция. Ваша интуиция приведет вас к нужному результату. И по карте Луна не нужно зацикливаться на каких-то потерях, на утрате чего-то, да, на разочарованиях. Не зацикливайтесь на эмоциях, не зацикливайтесь, не поддавайтесь эмоциям. Также по этой карте, знаете, будьте, конечно же, еще и осторожны, да, это через свою интуицию будьте еще осторожны, внимательны, да, ну и прислушивайтесь к себе, прислушивайтесь к себе. Давайте еще один совет для вас посмотрим на этот период, что еще посоветуют вам карты, чтобы добиться вот этого успеха, что вам нужно. Не ограничивайте себя ни в коем случае. Не находитесь в энергиях ограничений. Это только мысли. Верьте, что у вас все получится. Вот те ограничения, о которых вы думаете, может быть, сейчас, да, что у вас нет возможности, это только ваши мысли, это на уровне только ваших мыслей. Что еще посоветуют вам карты? Давайте посмотрим. Не ограничивайте себя ни в коем случае. Ну что ж, карта говорит, что верьте в свой успех, верьте, что все будет хорошо. Да? По королеве кубков вы верите в то, что у вас все сложится, все получится. Кстати, вот видите, на дно колоды у нас выпала троечка пентаклей, которая также говорит о вашем финансовом благополучии, о новых финансовых возможностях, которые откроются перед вами, о том, что ваша жизнь наполнится ресурсами, причем не только материальными, да, или финансовыми, а в принципе ресурсами, которые принесут в вашу жизнь благополучие, успех, процветание. Верьте в себя, верьте в свой успех, у вас все получится, поскольку сама судьба эти шансы дает вам. Будьте, знаете, терпеливы. По королеве кубков еще карта говорит, будьте терпеливы. Да? Маленькие настойчивые шаги помогут открыть нужную дверь. И все у вас сложится благополучно. Все будет для вас решено самым благоприятным образом. Вы, знаете, благодаря своему спокойствию, да, благодаря вере в себя, не сомневайтесь в себе ни в коем случае, да, нет никаких ограничений, кроме ограничений в вашей голове. Все остальное на вашей стороне. Все шансы, все возможности на вашей стороне. Все у вас получится. Мои дорогие, вот такой расклад для вас. До конца лета у вас появится шанс, которым вы, безусловно, воспользуетесь и по максимуму получите и эмоциональное удовлетворение, личное эмоциональное удовлетворение и материальное благополучие. Изобилие. Одним словом, изобилие идет в вашу жизнь. Желаю вам благополучия, изобилия, процветания. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить другие наши расклады. Ставьте лайки, пишите комментарии. Жду обратной связи. Какие перспективы для вас открываются или откроются до конца лета? Расскажите, что за ситуация у вас по подвешенному, что у вас в жизни такое происходит, в чем стагнация? Пишите в комментариях. Ну и желаю вам всего самого лучшего. До новых встреч!